Что красит девушку? Ни яркий цвет помады, ни золото, ни бархат, ни шелка. Что красит девушку, какое быть ей надо, об этом говорят во все века. Не гордая, приветливая, скромная, не дерзкая, послушная и простой. Чтоб чистотою, покоряя мир огромный, она бежала бы от болтовни пустой. Нет скверных слов, нет выкриков хвастливых, красавице такой не к лицу. Нет взглядов неприличных и блудливых, а есть почтение к матери, к отцу. Красива та, которая умеет себя смирить и ближнего простить. Прекрасна та, которая не смеет себе позволить лгать, хамить и мстить. Блистает ярко красотой чудесной та, у которой совесть говорит. Будь целомудренной, трудолюбивой, честной. Такое быть сам Бог тебе велит. Сегодня многие желают быть иными и рабски служат ложной красоте. Желаю, девушки, я вам не быть такими и всеми силами стремиться к чистоте.